мне будет тяжко. Тебе тяжко, блядь, вообще. Походу кто-то много ест. Все. Да свой налог. Сначала может на спине нам? Ну да. В прямом эфире не материтесь. Кто ест еще? Остались одни ноги. Выдыхай.
не снимал. Сверху? Там вдвоем-то можно встать? Ты можешь камеру взять? Ты боком нет, другую. Вверх. Прямо. Видишь вот это вот? Так тяжело будет. А? Так тяжело будет залезть. Вот это вот щель. Не, прямо. Вверх так подниму. Вверх. Получается, своей спиной. Смотрите, удобно. У него слезы от счастья бегут.
Сейчас там выступ. А этот ему кто-то. Еще чуть-чуть. Не, Я вытекаю. Я вытекаю.
Ступим вместе сюда. Так, что ты давай вперед.